Всем привет! Всем привет, друзья! Сегодня у нас суббота, выходной день. Вот, если вы не видели, вот здесь мы уже сделали ремонт. Да, я не снимала. Вот, что у нас сегодня по плану? Сейчас мы будем освобождать балкон. Вот там у нас лежит старый потолок. Лежит, потом еще лежит Ламинат. Вот, нужно его убрать. Ну, там на балконе, конечно, тоже нужно делать ремонт. Балкон надо заказывать, но это уже не в этом году. Это может быть даже не следующий. В общем, мы сейчас тут выкинем мусор. Вот, уберем вот эту вот сетку, которая уже всю ее перекорежила. Да, она страшненькая Вот. стала. А туда уберем елку. Линолеум туда уберем. Вот эта елочка наша. Да. Это линолеум. Просто уберем. ее убирать Вот. некуда. И сегодня мы также будем собирать камин. Вот. Будем его восстанавливать. Ну, конечно, все это заснимем. Конечно, Вот. обязательно. И поедем мы сегодня еще в Ленинск. Нам нужно заказать будет арку сегодня заехать. Вот. Да, Виталек. Арочки у нас нет пока. Да. В общем, вот так. Все красиво, только арки нет. Такие мы обойки поклеили. Что-то сегодня камера не хочет фокусироваться. Вообще на сером. Вот. Сейчас сфокусировалась. Серые обойки. Мы с кухни повешали часы сюда. Очень красиво смотрится. Так нам кажется. Да. Вот. И вот эта стена с кирпичиками у нас. И картина наша висит. Диван мы уже передвинули. В общем, Так что буду одеваться и выходить на балкон. давай. На улице сегодня снег идет. Прям вообще красота такая. Прям сильно много идет. Вон лежит потолок наш. Вот так. Женечка ушел на балкон. В общем, елку нам складывать некуда, потому что мы шкаф отдали. Сейчас, кстати, покажу у нас, как выглядит коридор. Коридор у нас без шкафчика. Шкафчик мы отдали, в общем. Здесь уже вот плитку начали выкладывать. Вот. Вот осталось вот выложить. И вот здесь. Вот. Так что стеночка приедет нам 20-го. Надеюсь, установят нам, все сделают. Все будет хорошо. Я, кстати, тоже заболела. У меня нос, горло, голова. Не хочется, конечно, болеть. Но... О, сеточку сняли. Какая красота. Даже светлее стало. Ой, здорово. Здорово, здорово. Надо будет помыть окно. Окно грязное. Хорошо. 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 Я, кстати, купила гирлянду в зал. Потом покажем попозже. Звездочки на все окно. Будет красиво смотреться. Вот. Так что убираемся. Сейчас будем скоро собирать камин. Друзья, мы выкинули мусор, и теперь будем собирать камин. Первую штуку, которую я принес, только она не от нашего камина. Вообще не ну, она от камина. Ну это мы так думаем, я не знаю. Да, ну непонятно от какого камина. Он цветом другой. Цветом другой, куда ее... Темный. Ну, да и вот это тоже другой. Сейчас мы посмотрим. В общем, соберем цвет. Ну, это не от этого камина, не от нашего. Не знаю, зачем ее нам вообще дали, но мы взяли, потому что не знали, думаю, идет от нашего. Да. Вот сейчас буду переносить сюда запчасти. Они очень тяжелые, прессованные такие опилки. Виталий сейчас будет помогать. Да. Вот это вот нижняя часть, подставка. Основание. О, слушай, он какой, это, длинненький. Да, сейчас нам придется включить интернет. Вот, потому что... Ну да, надо это все пододвигать, вот это убирать, а эту пододвигать. Надо пододвигать. Туда. Стенка у нас будет 2600, что ли, или сколько, или 2400? 2. Нам нужно сейчас конкретно посмотреть, до какого уровня мы можем поставить камин. Измерить надо. Да, вот. Сейчас я отключаю интернет.
Андрей, конечно, не нравится, а что делать? Потому что он здесь все мешает, например. Тем более, если мы соберем камин, он уже станет недвижимостью. Он очень тяжелый, и, короче, двигать его уже будет нереально. Просто он очень тяжелый. А вот это перед, да? Да, это... Такой красивый этот узорчик. В общем, сейчас мы наносим все запчасти от камина. Это верхняя? Это верхняя, это нижняя, ну, это боковые вот это стенки. Да. Ну и будем собирать. Отсюда берем. То есть будем Вот ты устанавливать. самое главное забыл. Но это потом, уже потом. Ну ты неси его сюда. Нет. Сейчас соберем, потом Ну, ладно. нанесем. Да. Он почему-то на сером не хочет фокусироваться. Камера, что с тобой? Смотрите. Да, бывает. Так, друзья, мы установили основание камина. Ну, точнее, как мы пододвинули основание. Сейчас посмотрим, то есть с какой стороны удобнее прикрутить. Нужно вот эти две вертикальные штуки прикрутить. Вот, потом к ним прикручивается вот эта вот часть. Мы ее поставим на другие шурупы, потому что, честно сказать, они при транспортировке все выломалось. Очень маленькая. Это и все, короче, разворотилось, потому что он тяжелый. Но это ничего. Так. В общем, будем ставить вот эти вот Приступаем. основания. О, здорово. Будет красота. Так. Теперь надо смотреть, чтобы дырки совпадали. В конструкции вот такое крепление, оно просто несерьезное. Однозначно, конечно, если его не двигать, то есть он никуда не денется, но не знаю я. Мы установили, но она очень плохо держится. Очень плохо на этих болтах. Буквально все шатается, и мы надеемся, что сейчас еще сверху будет Ой, тут осторожно надо ходить. держаться. То есть вот он как очень такое крепление какое-то у этих каминов слабое. По сути здесь, возможно, надо уголок и уголком закрепить. Но уголков у нас нет. Больше нигде ничего не прикручивается. Сейчас посмотрим, может какой-нибудь уголок найду. То есть, ну, фактически здесь нужно прикручивать, просто делать уголок. Вот. Сейчас посмотрим уголки, может не найду. Друзья, мы установили две колонны. Эту зафиксировали уголком. Хотя, короче, толку от этого нет никакого. Что мы зафиксировали, надо было делать с этой стороны лучше зафиксировать. Ну, короче, это не зафиксировано на двух шурупах. Шатается так же, как и зафиксировано. Вот. Да, второго такого нет. Разные есть, но не надо. В общем, сейчас будем лепить вот эту штуку. Вот. И, соответственно, будем надеяться, что все это станет как надо. То есть не будет разболтываться. Посмотрим. Друзья, вот мы скрепили вот этот вот перекладиной камин. Вот такой он большой. Вот. И вроде уже как бы такая конструкция устойчивая. Сейчас еще крышку вверх не оденем и, ну, думаю, что все будет жестко. Хотели вот эту крышку прикрутить, не крышку, а перекладину, вот эту вот, на более длинные шурупы. Ну, короче, начали прикручивать, и он тут раскололось на две половинки. То есть, ну, не сильно, то есть, поэтому проклеили жидкими гвоздями, вот здесь не видно, вот это вот. Ну, и посадили на маленькие шурупы. То есть, в этом месте выломались они. Ну, вроде как закрутили сейчас нормально. Сейчас остается нам прикрутить вот эту вот верхнюю крышку. Вот так. В общем, установили мы верхнюю часть. Уже вот это полностью корпус. Вот мы сделали. В общем, тут маленький. То ли отбилось, то ли что. Ну, а может просто грязь. Короче, вот сейчас мы будем двигать этот корпус. Получается к стене. Брать нужно за нижнее основание. Вот, и потом ставим уже эту, ну, самую важную часть. Это даже просто корпус, это не камин. Вот. Друзья, все, устанавливаем камин. Вот так он выглядит. Достаточно большой. В магазине оказался меньше. Вот. В включенном состоянии со звуком камина. Тут такой весь регулировка, то есть он может обогревать комнату. Можно пламя делать поменьше,
Вот. То есть можно звук убирать. Вот сейчас без звука. А вот сейчас со звуком. Всё. Ну и включать можно тепло. В общем, вот такой каминчик. А вот это вот не выдвигается. Вот сейчас, друзья. Мы еще не заканчиваем видео. Мы уже на улице. Да, мы приехали в Лосай. Да, Фусаева. Где продают оркестры, продают. Да, фабрика дверей. Они очень Но должны работать, я надеюсь. Так что идем. В общем, друзья, мы заказали арку. Вот, 22 ноября должны ее установить. Все? Да. Теперь едем на фабрику. Да. Мы уже на фабрике. Мы нашли классный магазин Да. с дешевой мебелью. Вот, да, мебель называется. Да. Подешевенькая, но Да. там будем покупать. Сейчас Потому идем. что, ну, идут сюда, да. А, здесь кухня. Ну-ка. Мы сейчас идем в спортмастер сначала, да, сходим, а потом пойдем в Кари. Посмотрим там. Да. Кстати, вон Кари вывеска. То есть она не закончится, она приехала. Да. Ага. Можно вот туда сходить, посмотреть. Вот. Виталий меряет ботинки. А вот эти маленькие. Этим, на те, все, ладно, здорово. Все, мы взяли. Виталька довольна. Мы еще взяли термоноски. Термоноски Да. стоят Это дорого. 500 рублей. Ужас. Но зато будет тепло. Зато у нас было 1200 бонусов. Да, И кстати, нас полностью списали. да. Короче, нам обошлось дешево. Мы его взяли там. О, мы идем в суши. Хоть суши. Суши потом туда маркет. Слушай, мы заказывать там уже будем пиццу? Виталек, ну ты доволен? Конечно. О, слушай, какие самые все вкусные. В общем, будем выбирать. Мы взяли суши. Да. Вот они, вот они. На вечер. Да. И сейчас... едем за пиццей. Да, Андрюшка хочет сильно пиццу. Да, Андрей? Вот, купим пиццу и поедем домой. Ой, да, так что, друзья, если вам... Еще надо. Да. Кого? Сколько мы уже минут снимали? Я не знаю. В общем, ну, короче, вот нам осталось купить только пиццу.
Да. И все, и как бы сегодняшние планы мы уже сделали все. Да. Сейчас только отдыхать дома и все. Да. Давайте тогда прощаться будем. Давайте. В общем, если вам На понравилось это видео ставьте лайки, подписывайтесь на канал и пишите комментарии. Да, мы уже долго снимаем. Все, Всем пока-пока. удачи и всем пока. Пока-пока.